девочек к мальчикам. Это я, поскольку ни одних иностранных языков не знаю, то смело пишу на любых практических языках, или использую во всяком случае. Вот, в этом используется очень активно английский язык, там есть несколько слов. Во-первых, ковбой, коу-корова, бой-мальчик. Песня поэтому называется «Корова мальчуковая». Есть английское слово «вау», нет, «вай», «вай», что означает «почему». Какое еще есть английское слово? Yes. Какое-то еще есть. Ну вот эти два ключевых все равно, потому что из одних названий получилось, да, «корова мальчуковая», «корова мальчуковая». Это почему? Наверное, два ключевых. «Корова мальчуковая». Я ковбой, мы с тобой, брат, ковбой. Ты босой, я босой, мы босые, брат, тобой. Ну и что? Зато при шляпах в пальто. Коль-то нет и счастья нет, это запад, тихий запад. На коне, не на коне, все равно зады в заплатах. Ну и чё? И чё? Зато осол через плечо. Ты в салун, и я в салун, вот оазис для ковбоя. Ты шалун, и я шалун, с нами призрак мордобоя. У нас то смелый, то съел. Ты не брит, и я не брит, мы да нельзя, брат, не бриты. Ты побит, и я побит, и тельняшки молью биты. Вай-вай-вай, зато мечты оключатай. А я со мной, два бича уже немало. Ты ковбой, и я ковбой, мы коровьи погонялы, да хоть пухры. Ковбои всякие нужны, ковбои всякие важны.